Всем привет, с вами Троян. Сегодня понедельник, 18 апреля 2022 года. Информация по аккаунту воины фракции 13,5 миллиона кунаев, мастер 55 место. Башня Фуджина, 4 круг. Дошли до боссов 130 этажа. Тут два у нас соперника с командой Черный Дракон. Тремор и Эрен Блэк. Вот. Попробуем пройти такой командой. Золотой мне подписчик попросил сыграть командой Такеда Сирарю, спецагент Кэсси Кейдж и Кунзинь Шаолинь. Вот. Ну, Кунзинь он дает только плюс одну шкалу силы с этим мастерам единоборств, получается только Такеда. Ну, в итоге я вместо Кунзиня взял Джеки Брикс. Так, без блокбрейкеров они будут. На нем медвежий клык на урон и криты. Это на здоровье. Сопротивление. Так, это можно рассеяние провести при втором спецприеме. Бонус за решечком ударом и увеличение к урону и к здоровью. Так, Кейси спецагент. Своей пассивкой она будет давать спецназ блокбрейкер 25%, как на основной удар, так и на спецприемы. У нее будет на урон кинжал, и хилиться можно. Туз в рукаве это здоровье, бонус к лечению, пробой щита, терминальная трубка похищения, положительных эффектов. Так, Джеки Брикс Хайтек будет давать плюс 20 зарядов силы спецназовцам в отряде. У него на урон доводел. Темная мантия – это неуязвимость и уклонение от спецприемов. Ну, это сукатаж. Максимальный здоровье 20%, увеличение урона и здоровья и 0,5 очков начальной силы. Да, Такеда здесь он дает Кисике, Джеки Брикс или Кунзиням в одном отряде плюс 30 к урону, здоровью и урону открытых ударов. Вот. Таланты я чуть перекачал, сейчас покажу в бою. За одну попытку вряд ли вынесем. Возможно, будут две. Ну, посмотрим. Так, убираем автобитву. Таланты, точность максимум, техника метка максимум. И громовой удар, это на второй спецприем, так как у Такеды и у Кейси Кейдж второй спецприем будет мощный. Стойка Сокол 2 таланта, призрак бессмертия максимум и на заряд силы. Еще Джеки Брикс нам будет давать заряд силы. Попробуем сыграть через старые спецприемы, если получится. Кейси пролетает. Так, вынес. Мы Кейси не успели сделать второй спецприем. Так, набираю минимум. В принципе, очень хороший отряд. Так что новички тоже можете использовать. Ну и 54 души. Души купим дальше. Такое было прохождение.
А на этом все. С вами был Троян. Всем большое спасибо, кто меня смотрел, за поддержку, за лайк, за комментарий. И всем пока.